Ми йшли з Олесі, йшли, і вона мені каже: Слухай, а пішли на смачнючий обід до Іри? Я кажу: Ну розкажи, що це, хто це? Вона каже: Слухай, а у нас тут з'явився український ресторан нарешті, бо це реально була біда. Нам з дівчатами нема було де пити каву, нам нема було де взагалі зустрітися, і тут є Іра. Який є ресторан? І я тебе зараз познайомлю. І от я тут. І розкажи, як ти тут опинилася в цьому святому власі, і відкрила свій ресторан. Слухай, ну це взагалі для когось може бути навіть мрія. Так да. для кого це може бути мечта. Хто-то да. взагалі навіть не думав, що такое може бути. Ну як мне, тому що я і ресторан, тобто не було взагалі раніше я, досвіду? Ну, я була. интерьерным дизайнером. У меня было направление текстильный дизайн. Здесь, к сожалению, это немножко не то. Люди по-другому себе это все представляют и не стремятся к тому, как это у нас. Ну, мы, в принципе, на... Десятилетия впереди, я никого не хочу обидеть, но так оно и есть. Поэтому здесь я очутилась совершенно случайно. Я приехала вообще в Софию на неделю, но, к сожалению, уже так сложились обстоятельства, что обратно дороги не было. И мне месяц понадобился для того, чтобы заставить сестру и маму приехать сюда, забрать наших животных, которых 6 собак и 3 кота, один человек и две машины, которые нужно было это все как-то устроить. Ну, в общем, устроили, все, и, честно говоря, я сначала даже не думала ни о каком ресторане, благодаря э, другу, который здесь, э, у него тоже здесь ресторан, но он сказал, типа, что ты делаешь, зачем ты пошла работать в магазин, давай я тебе как-то помогу. И сначала мы начали работать на его фирму, мы открылись, это было самоубийство, открыться в курортном месте э, в октябре месяце они вообще не понимают, что такое работать вне сезона. У них работа от сезона до сезона, зиму они отдыхают осень, потому что они очень все тяжело работают здесь в сезон. И вот мы открылись, у нас абсолютно все украинцы с Одессы, один парень из Донецка, но переехал в Киев, а потом из Киева переехал сюда. Ну, Кто-то что Прекрасная девушка из Одессы, да. Класс. Нас сегодня готовит Надежда. Да-да-да. Вот. И мы начали работать, отработали сезон, и все говорили, что ой, был сезон плохой. Ты как? Я говорю, да я понятия я не имею как. Не просила, я, да? да? Да, я, я, я вообще я не знаю, что такое хорошо, что такое плохо сезон. Поэтому, как оно mm -hmm. будет дальше, посмотрим. А сезон, говорю, и мы работали, мы на плаву, все хорошо, все замечательно потом мы разошлись с человеком, который, ну, в плане по бизнесу разошлись, да. Ну, спасибо ему большое за направление, за наставление, за то, что он помог. Но дальше нужно было двигаться. И мне очень хотели, не очень хотели, вот в данном случае, болгары отдавать этот ресторан. Им было... Пришел тот момент, когда друзья становятся немножко не друзьями. Вот, ну ничего, мы это тоже пережили. Да э, у них все очень медленно. Очень медленно. То, что у нас делается очень быстро, и карточка оформляется монобанка. И счет, да, если швидко... Просто дома по телефону тебе курьер приносит, у них это нереально. Ну, в общем, очень было трудно. Мы два месяца нам пришлось закрыться для того, чтобы решить все наши вопросы. И спасибо моему коллективу, который остался, и мы продержались эти два месяца. Сколько в тебе персонала працює? А Сейчас Я... нас а, трое постоянно, и четвертый мальчик у нас на подхвате. Там, когда а, какие-то мероприятия или когда мне нужно что-то уехать. Вот. Потому mm -hmm. что ну, нецелесообразно поддерживать лучше коллективу. это Да, потому Хорошо, что, ясно. что когда сезон у тебя так, а когда не сезон у тебя вот так, ну, все равно нужно как-то держаться. Mm -hmm. Ну и в прошлом году мы были одни. А... Вже света відкрилися ще два заведення. українські да українські наші дівчинки відкрили, mm -hmm. да і работают, неплохо Слушай, ну тут я я скільки йду вулицями э, українські машини скрізь, да тобто українська, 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 тобто клієнтура вся наша. Буксит до своего большинства, да. Очень поддерживаем мы друг друга. У нас очень развита там группа в Телеграме, любая тема. Ну, правда, это безусловно. То есть мы тут как эти грозди винограда. А скажи мне, если бы в Украину вот, после перемоги, будешь в Украине открывать ресторан? У меня такая мысль была, но не как ресторан, а как вот такая вот... Я живу за городом в Вышгороде, и у нас закрытый коттеджный городок, и мы хотели что-то вот для того, чтобы мы могли там все собираться как-то. У нас очень большой городок, но места нет. Угу. Так, чтобы собраться, посидеть с семьями там, то... А сейчас не знаю. Ну, мне что бы... Х... Теки, да, мысль есть, такая была. Но как она, возможно, будет ее воплотить в реальность в Украине, я не знаю. Самое ужасное, что я не знаю, когда это будет возможно. Да. Угу. К сожалению. Мы все очень сильно сподеваемся, не втрачаем надежды и стоим наикращими в тех местах, где мы сейчас находимся. Да. Это очень круто. Это именно так. Я хочу привести просто пример, когда, будучи еще, только мы приехали, я пошла в Меркурий, потому что я не могла работать, сидеть дома, я пошла просто работать в магазин. Ну, что делать? И у нас, вы не поверите, отдел, девочка одна таскает эти палеты, там, выкладывает одна на все сладости, печеньки. И пять человек мальчиков, которые Носять бутилочки їх в холодильнике. Ну вот так, от наша робота. Це це знаєш, це просто код української жінки. Да. Незламна, красива, всім на зло. Знаєш, в будь-якому місці знайде себе, адаптується, і всіх почне привчати до краси, до смаку, до гарного настрою і до позитивного настрою. Слухай, ну це та да. да, це ми. Мо можемо ми, собою ми. пишатися. я да. хочу що ще щось сказати. Що Не нужно бояться начинать что-то новое, да, даже вот в другой стране, я вообще шла как в омут с головой, не понимаю, что там будет и как будет, и не нужно бояться законов, потому что здесь с законами намного все проще, абсолютно, то есть здесь все понятно, вот если есть так, значит это так. Никак, и другому вот не, так будет. Так вот не будет И это легко <связательно> Если ты платишь налоги, то ты платишь налоги И не надо тебе бояться платить 10% налога И что-то там скрывать <связательно> Штрафы очень большие <связательно> Поэтому лучше и нужно платить И не бояться <связательно> Все очень... Проверка У тебя есть документы? Все Я хорошо, очень они очень пришли, поулыбались Миленько попили кофе, посмотрели Сделали какие-то свои замечания Ну, они есть, они всегда будут <связательно> И все прекрасно, и все замечательно Не нужно <связательно> бояться

Да. ой, це все, все є. Да. Дуже дякую. Я щаслива, що я тепер тут по святому власі. ресторан Українки Іри з Вижгороду, і це дуже круто. І про це зараз дізнається як можна більше людей. Ну все спасіба тоді, тоді. Ми ми Тогда на увазі обід. да, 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 на, на обіду надію. Давай, да, давай, да, давай, давай, давай да. кормі людей. Дякую.